2001 модельного года. Данный мотоцикл 2002 года выпуска. Соответственно, здесь уже современно идет полностью алюминиевая рама, 1,8 литра, оппозитный шестицилиндровый мотор, дает мотоциклу низкий центр тяжести. Помимо всего этого, как я уже упомянул, мотоцикл это считается суперлюкс, это культ. Это пошло с Северной Америки, они там были очень популярны, собственно говоря, и производились там до 2010 года. Немножко вам покажем по данной модели. Что здесь мы видим? Здесь мы видим управление магнитолой, машинка сцепления, машинка тормозная, пультики. Что характерно, ветровик, кстати, можно вот на дальняк, можно либо себя продувать, либо можно выключить. Здесь хозяин сделал такую аэрографию, пистолет, пули. Очень интересно. Ну, Goldwing тюнинг это вообще, Goldwing тюнинг это нераздельные две вещи, мне кажется. По мотоциклу что хочется отметить. В штатной комплектации у него идут 3 кофра. Общий объем кофров у него идет 147 литров. Покажем сразу. Кстати, здесь в данной модели сохранился еще даже заводской zip-наборчик Honda. Это реально круто. Решеточку положить, прикрепить сеточкой. Мотоцикл предназначен, в принципе, это супер тяжелый класс мотоциклов, сухой вес у него 350 и снаряженный в районе 410 килограммов. Предназначен для дальних поездок, но у нас, конечно, он еще как мотоцикл выходного дня, кто-то каждый день ездит, ну кому как, все по-разному. Что еще мы хотим отметить именно в данной модели? Как я говорил, 2002 год, за последние 10 лет это один хозяин. Мотоцикла 36 тысяч миль пробег, либо 57 тысяч километров. По технике состояние просто идеал. То есть было полное ТО в августе того года. Меняли все, что можно. Только колодки, масла, редуктора и так далее. Поэтому здесь только сесть и поехать. Ну, из минусов музыка, она есть. То есть она все работает, но демонтированы усилители и так далее. Но это не мешает вам сделать под себя проект. Фонариков, лампочек нету. Каждый, что захочет, может сам сделать. То есть вот такой вот мотоцикл. Вот вопросы, звоните, обращайтесь. Контакты у нас все есть, наши подписи. И тогда до скорых встреч, ребят. Всем счастливо.